Триппы – мои любимые цветы. Они разных цветов и они очень вкусно пахнут. У нас один раз почему-то не текла вода и папа починил. Папа не рассказывает, когда он каких-то там был очень в местах опасных. Я со второго класса играл за баскетбольную команду, как бы я думал, все, моя карьера. Ну, видите, оказался начальник участкового водоканала. Если аварии, никто не оставляет место аварии, пока не запустим сети. Вот сейчас на данный момент это утечка, это у нас стоит четыре поселка без воды. Самое сложное, это уберечь коллектив. Это военное время. Была ситуация, вот это был прилет именно рядом с военным участком. Очень сильно ранило моего подчиненного. Пробыл полгода в больнице, сейчас вышел на работу, работаю. И тут каждый день пол-сюрпризом. Что такое человеческое счастье? Да? Когда ему нравится его работа непосредственно, и его ждут в семье, когда у него есть любимая семья. Вот я счастливый человек.